Смотрим внутрь камина. Ага, вот так вот, я понял. Еще я будем разбираться. Вот сюда. Ага. Удобство. Ага. Так. Ну, просто вот эта ручка. Рассказывай, что делал. Я немножко доставал минеральную вату из канала. Наткнулся на удивительную вещь. Вот она. Она, он, не знаю. Угу. Пам-пам-пам. Мы убираем засор из трубы. Здесь сейчас Илюха убирает вату. Вот так вот потихонечку. Да, конечно, выглядит все это дело так себе. То есть мы видим здесь, вдобавок ко всему, скотч. Скотч мы видим здесь. Не, это, конечно, вообще жесть. Это вообще, я не знаю, кем это быть. Вот наша вторая птица. Она здесь кукует. Младшенькая какая. Ну, хоть две палочки есть. Так, значит, здесь сейчас мы будем смотреть доскопом. Дверь. Рекординг нажимаем. Сейчас. Трубу мы видим. На просвет. Все в порядке. Так, на 7 метре у нас здесь вот такой вот кусочек. Немножко перекрывает канальчик. Ну, сейчас мы его как раз таки убирать и будем. Аккуратненько на кровельку. Вот так, там лед. Ну, естественно, мы снизу здесь все привязали, потому что лестница стоит также на льду. Здесь все это дело. Все-таки было принято стратегически важное решение. Организация рабочего места идет полным ходом. Сейчас Илюха наверху тут также привяжется. Илюха тоже ведет у нас видеосъемку, что правильно в нашем деле.
процесс чистки у нас здесь завершен. Илюха показывает класс. Почему мы в этот раз полезли на кровлю? Потому что снизу просто не представляется возможным почистить снизу. Мы бы с радостью это бы сделали, но раз такая ситуация... Итак, видео после чистки. Кловер. Аккуратненько открываю. Так, ну тут, естественно, насыпала здесь знатно. Ну-ка, сверху. Вот так вот здесь, значит. Ничего, сейчас здесь все уберем.